Следующим комплектом в работу зашли 17 диски. Диски полностью отпесочили, отремонтировали, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основной цвет будем красить светлый европейский графит. Финальным этапом строим порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 17 диски выехали по черной грунтовой подложке, сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел очередной цикл печи, 17 диски выехали под основным цветом, сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 17 ремонтных дисков. В основном цвете светлый, европейский графит. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.